Приветствовать вас, друзья, гости и подписчики моего канала. И, в общем, все, так сказать, прогрессивное, пытливое сообщество. Если кому интересно, сегодня вот приперли крайне интересный случай. Интересен он чем? Ну, во-первых, компрессора как бы не часто ломаются, с одной стороны. Со второй стороны, откуда приперли? Это примерно 120 километров. Это Веселовский район. От Ростова-на-Дону примерно 120 километров приперли. Ну, прослышали, что здесь такой, знаете, как эксперт-мастер, в общем, работает. Вот. Ну, первый диагноз, как они как бы вынесли, сказали, что он стучит. Ну, как бы стоял он, вроде часа два не стучал, не слышал такого, вроде как молчит. Вот. После того, в общем, как бы, ну, провел, в общем, мониторинг, внешний, так сказать, осмотр провел, посмотрел, ну, то есть вот фильтр у них расколотый, конечно, был. Вот. Наверное, скорее всего, коленкой зацепили. Посмотрел, какого года. 3-го года, короче, компрессор. То есть, получается, уже 5 лет. Ну, 4 года точно. Вот масло меняли, они говорили. Ну, судя по пробке, да. Тут задранная пробка. То есть, через пробку. Хотя и говоришь все время, не сливайте через пробку. Ну, как бы снял обычно диффузор вот этот верхний. Что значит стучит? И что вы думаете, честно говоря? Так, черти откуда приперли, что самое интересное. Даже вот наглядно покажу, вот снимаю с винта. Конденсатор отломился от болта и лег на крыльчатку. И начал стучать. Ну, скорее всего, чем-то как бы вот сверху, что ли, они придавили его чем-то. Что-то у них лежало наверху, не могу понять. По диффузору смотрю, он цеплять не может никак, там место свободное. Вот. Ну, пройдем по короткой, я сейчас вот так его зацеплю его. И будет все четко. Ну, в общем, 40 минут эпопея заканчивается со всеми делами. Масло я им поменял здесь. Смотрите, масло через эту не откручивайте. И вообще ее никогда не трогайте. Через это окно. Оно стеклянное, там подцепите его, раздавите и все. Где его искать? Ну, заглушку можно, конечно, найти, поставить. Но через него, опять же, не видно, какой уровень, сколько доливать. Сливайте, куда заливаете. Вот сюда, где сапун стоит. Опрокинули его, это несложно. Выцедили там с него, сколько вышло. И долили до уровня опять. Вот, уровень по окну видно. То есть лишнего не откручивайте, не нужно. Еще сейчас припаять. В общем, решил я им кондер такой оригинальный поставить. Уже не стал тут кому-нибудь другому продам. Может, кому не нужно будет. Так бы, в принципе, как. Вообще, если бы не испугались, взяли бы, разобрали, посмотрели бы, например. И тащить его не пришлось бы черти куда. Сейчас припаяем его, ноздри продуем. Вот. Вот так вот. Все, как говорится, вуаля. Фильтрики я им нашел взамен заломанного. Почти оригинал. Лишнего, главное, раскручивать не пришлось. Шепчет нам, одним словом. Шепчет тихим и ласковым словом. Еще всегда приятно, когда ее немножко так, как бы протрут. Она всегда отзывчиво к этому относится. Также заходите, друзья, на мой канал. Следите за новостями, подписывайтесь, если кому интересно.